بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وحبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الدائمة على أعدائه مجمعين إلى قيام يوم الدين. Я посмотрел последнее видео Абу Усмана Джаузи, которое называется, если не ошибаюсь, окончательные слова или окончательная позиция относительно скрипа Божьего трона. То есть последнее видео. И в первую очередь хочу сказать очень важную вещь, в принципе, ради которой я и решил записывать именно данное видео. Хотя я коснусь также и других вопросов. И эта вещь заключается в том, что я очень благодарен Абу Усману Аль-Джаузи и благодарю его искренне и от всего сердца за то, что он в этом выступлении, в этом видео избрал совсем другой тон и другой метод общения и воздерживался от обвинений в различных вещах и воздерживался от различных эпитетов, которые он до этого приписывал мне и вообще шиитам. Я очень благодарен за это Абу Усману Аль-Джаузи и думаю, что продолжать в таком тоне было бы самым оптимальным вариантом. Что касается нашей дискуссии, то есть встречи, то мы ее должны обсудить. То есть мы должны обсудить правила и регламент. Я правила и регламент, как я уже говорил, выставил. Пожалуйста, ознакомьтесь. Те правила или тот регламент, с которым вы не согласны, вы опишите собственное видение, отправьте нам, мы ознакомимся и посмотрим, приемлем ли этот вариант или нет. Если что-то нам не понравится, мы об этом скажем, и таким образом мы можем обсуждать данный вопрос. Это что касается относительно возможной в будущем встречи. И сказал, что, насколько я понял, он принял, что все-таки Ибн Таймия в книге Шарху Хадис ан-Нузуль привел этот хадис. Но я отвечу на эти пункты, а потом приведу, иншаллах, то же самое в книгах Шиа. Итак, он спросил название хадиса равнозначно самому хадису. И он привел пример с мудоф илейхи, тариф и так далее. Почему я вообще уточнил текст? Потому что если бы Ибн Таймия привел сам текст, то нам было бы стало ясно, о каком тексте идет речь. Потому что данный хадис имеет несколько путей. Да, он скажет, но ведь он же указал именно путь, который от Умара ибн аль-Хаттаба. Да? Верно будет. Но и мы тоже пояснили, что Ибн Таймия в данной теме, где указал этот хадис, не разбирал скрип хадиса. В смысле, не разбирал тему скрипа, который упоминается в хадисе. Именно тему скрипа. Он вообще это привел, видно из книги, доказывая аль-истива. Мы это сказали уже, я не хочу возвращаться к этим словам. Он доказывал аль-истива. И просто то, что он сказал, вот, ка хадиси, да, тажбих он сделал, подобно хадису, словно указывает на достоверность. Не указывает. То есть из мудрости таких ученых, как Ибн Таймия, вообще мухаддисов, они приводят тексты, по сути, которые были бы уместны к теме. К теме, если суть не противоречит теме. А суть в самом деле не противоречит. Вы скажете, как не противоречит? Там же скрип идет. Так мы ответим. Гарант, что Ибн Таймия именно скрип привел. Скажете, нет, вы сейчас разделяете, влазите в хадис и вы разделяете скрип, там, истива и прочее. Я вам отвечу на это другим образом.
То есть, как вы видите, Абу Усман принял мой довод относительно того, что название хадиса равнозначно самому хадису, и что в данном случае практически хадис назван. И он говорит, он как бы оправдывается тем, что у этого хадиса имеется несколько передатчиков, несколько путей передачи. И тут же сам отвечает на собственное. То есть мне не нужно, нет необходимости уже отвечать, потому что он сам на это ответил и говорит, что Ибн Тайми уточняет, от кого передается. И на это он отвечает, и на это возражение он отвечает. На это возражение отвечает тем, что речь идет о возвышении, об илистива, то есть о возвышении Бога над троном. О возвышении Бога над троном, и речь не идет о скрипе. То есть здесь в данном случае он говорит, Ибн Тайми обсуждает именно возвышение Бога, а не скрип в данном хадисе. В данном хадисе внимание Ибн Тайми приковало слово истива, то есть возвышение, а не слово скрип. И он сам же на это отвечает тоже. То есть нам не нужно отвечать на это. Он сам все понимает, что несет, на самом деле необоснованные слова говорит. И говорит, и вы тут скажете, зачем же разделять в одном хадисе два разных слова, то есть отделять друг от друга истива, возвышение и скрип, который использован в данном хадисе. То есть и то, и другое слово использовано в данном хадисе, зачем же их разделять? Но он и на это возражение отвечает. И давайте послушаем, что он отвечает на это возражение. Гарант, что Ибн Таймия именно скрип привел. Скажете, нет, вы сейчас разделяете, влазите в хадис, и вы разделяете скрип, там, истива и прочее. Я вам отвечу на это другим образом. Даже если, это чтобы все поняли, даже если Ибн Таймия верил в скрип, в Будду, в солнце и луну, это никак не меняет акиду Ахли Сунна валь Джамаа в том плане, что до Ибн Таймии все доводы уже расставлены. А Ибн Таймия тот, кто их раскристаллизовывает. Один из, кстати, немногих. Ладно, довод такой, неоднозначный. И у нас тема не стоит доказать акиду Ибн Таймии. У нас Расулуллах Мухаммад бин Абдилля, саллаллаху алейхи. При всем, конечно же, уважении к шейху ислама. Аллаху алям. Абу Усман Джаузи говорит, что даже если Ибн Таймия верил в этот хадис и в любую другую бредовую идею, к примеру, верил в Будду, в солнце и так далее и тому подобное, то есть поклонялся Будде, поклонялся солнцу, то это для нас ничего не значит, потому что он не является нашим пророком, посланником Бога. Мы берем идеологию у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, а не у Ибн Таймии. Но у меня возникает вопрос, уважаемый Абу Усман аль-Джаузи, при чем здесь это? Во-первых, наше возражение заключалось в том, зачем вы разделяете два слова в одном хадисе. В этом заключалось наше возражение. Каким образом? Данные слова о том, что нашим пророком является Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, а не Ибн Таймия, что мы не берем идеологию у Ибн Таймии, а берем идеологию у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Каким образом? Это является ответом на возражение о том, что вы разделяете один хадис на разные тексты. То есть один текст вы просто делите на куски. Каким образом это является ответом на данное возражение? Или это просто попытка уйти от разговора и попытка как-то все это... То есть это просто оправдание, попытка оправдаться? Я не понимаю, какие у вас трудности-то. Если вы совершаете ошибку, то что вам мешает просто признать эту ошибку? Сказать, да, я ошибся, на самом деле Ибн Таймия привел этот хадис в своей книге. Что касается данного ответа о том, что нашим посланником
является Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, а не Ибн Таймия, что мы у Ибн Таймии не берем идеологию у посланника Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям. Что касается данного момента, хотя данный момент никакого значения в данном случае вообще не имеет. То есть, причем здесь это? Уважаемый Абу Усман Аль-Джаузи, в одном из первых видео вы сказали, что некий Гавриил, некий Микаил, некий Михаил сказал вам, что Ибн Таймия пишет в своей книге, что трон Бога скрипит. И вы сказали, что готовы доказать отсутствие подобных слов в книгах Ибн Таймии при условии, что они объявят себя лжецами. Но они не согласились, и вы доказали им, что таких слов у Ибн Таймии нету, и решили, что... И после этого сделали вывод, что они лжецы, и что все остальные шииты лжецы. То есть речь у нас о чем шла, уважаемый Абу Усман Аль-Джаузи? Речь шла о том, имеются ли в книгах Ибн Таймии подобные слова или не имеются. Имеется ли в книгах Ибн Таймии этот хадис или не имеется. Вы сказали, что не имеется, и шииты лжецы, даджали и так далее и тому подобное. Какой-то там Михаил или Гавриил, или не помню кто, распространяет, что Ибн Таймия сказал, что Аллах сел на трон, и трон заскрипел. То есть я ему сказал, а если сейчас я докажу, что это не так, ты себя лжецом объявишь? И после этого мрак, холодное дыхание. И там, конечно, пошел шум, волнение, там, оскорбление. Но это понятно, если религия приказывает, приказы не обсуждаются. Так вот, этот Микаил или Михаил, там разные позывные, как-то пытался ускользнуть, выливать. Я говорю, вопрос поставил четко. Я сейчас покажу, что это не так. Себя лжецом объявишь или нет? Там кто-то пишет в группе, нет, мы скажем, что он ошибся. То есть, будучи распространяя и без того сомнительную информацию, у него хватает на это смелости. Но принять мой вызов почему-то ни у одного смелости в группе не хватило. И по сей день, кстати. Удивительная, Аллах, удивительная вещь. Смотрю, где слова Ибн Таймии? Я не нашел. Я нашел эти слова, знаете где? В сносках. Знаете, что такое? Сноска. Сноска. То есть текст, там, допустим, цифры отмечен и сноска. И хадис приведен в сноске. А мы знаем, что в сноске это уже не слова автора. Это слова мухакка книги. Мухаккик. И то, вот эти моменты, они читают, там, он, хадис, там, текст, прочее, что он заскрипел. И буквально строчкой ниже, вот строчкой ниже сказано, однако это хадис слабый. И эти люди в большом авангарде, с энтузиазмом, распространяют в своих интернет-ресурсах, в сетях, на сайтах, на каких-то видеохостингах. Вот Ибн Таймия сказал. Это указывает на то, что они даже свою акиду, которая приказывает лгать, даже еще полностью не... Они лжецы. И поэтому сейчас я хочу сказать и заявить, что они еще хуже, чем лжецы. Они даджалун. Каатит рахаль. Хадис. Аллах сел на трон, аж заскрипел трон скрипом нового седла. Этот текст Ибн Таймия привел. Я о чем говорил в обращении? Что Ибн Таймия данный хадис не привел. А Рафиды мне говорит, что вот Ибн Таймия привел. Опять мы все вместе с вами смотрели. Ибн Таймия это ничего не привел. Максимум, что Ибн Таймия сделал, упомянул передатчика. И то даже не передатчика. Даже не передатчика. А сподвижника, якобы от которого передали. Теперь вы оказались в трудном положении и говорите, что Ибн Таймия для нас не является
доводом не является посланником и так далее и тому подобное. Причем здесь это, мы же не об этом разговаривали. Мы не навязывали вам идеологию Ибн Таймии и не пытались вас обвинить в том, что вы верите в то, что говорит Ибн Таймия. Причем здесь это не имеет никакого отношения. Я думаю, что было бы правильнее в данном случае вам признать собственную ошибку, а не пытаться оправдываться подобными нелепыми оправданиями. Далее я говорил о том, что Ибн Таймия в своих книгах относительно Бога использует два разных слова в арабском языке, которые обозначают сидение, сидеть. Ууд валь-джулус. И в арабском языке между ними имеется разница. То есть джулус это сидение из состояния лежа, из состояния лежа поднимается человек и садится. Это называется джулус. Кууд из состояния стоя, сидения. Я хотел узнать у Абу Усмана аль-Джаузи, подразумевает ли эту разницу Ибн Таймия, когда использует эти слова в отношении Бога. Давайте посмотрим, что он ответил на этот вопрос. Что касается, я приведу их тоже книги. Что касается сидения или стояния, джулус или кууд. Кууд миналь а'ля иляль асфаль. Валь джулус миналь асфаль иляль а'ля. Ну да, допустим, лежит, иджлис, сел. Стоит, укуд, сел. То есть кууд применяться к тому, кто уже стоит, чтобы он сел. А джулус, кто лежит, например, чтобы он сел. Но это не однозначно. Имеется в виду, не всегда. Кууд заменяет и джулус заменяет и кууд тоже. Это мурадифат. То есть нельзя говорить, что кууд не применяется там, где применяется джулус, или наоборот. Нет, джулус применяется там, где кууд, допустим, человек стоит, например. Допустим, стоит человек. Я могу ему сказать иджлис? Конечно могу. То есть прими позу джальса. Yani иттахид джальса. Стоит человек, стоит, не лежит, как ты говоришь, стоит. Могу ему сказать иджлис? Конечно могу. Мана иджлис. Yani иттахид джальса. Yani иттахид ки'даталь джулус. Прими позу сидя. Хорошо. Тот, кто лежит, могу ему сказать у'уд? Могу. То есть иттахид мак'адак. Я табауа мак'адак. Это люга. И так, это ихтималь. Поэтому здесь какой-то непринципиальный вопрос. А уже по отношению к Аллаху, а я отвечу как? Лайса камитхлихи шей. Аллаху не применимо ничего. Кто-то скажет, ну как же, ты же говоришь, Аллах сел. Выходит, ты уподобил. Нет. Уподобил ты влазия в представление. Когда мы говорим слово кууд к курбану, понимаете, что он сел как человек. Когда мы говорим кууд к джаузи, понимаем, что он сел как человек. Когда мы говорим кууд к другому, когда мы говорим кууд или истива к Аллаху, все образы отпадают. Это называется тафвидуль кайфия. Я на самом деле прекрасно знал, что эти слова используются как синонимы, то есть используются как мурадифат, как он говорит, как синонимы. Именно поэтому я спросил, подразумевал ли Ибн Таймия эту разницу, когда использовал эти слова в отношении Бога, или все-таки он использовал их как синонимы. Поэтому, к сожалению, Абу Усман аль-Джаузи не понял мой вопрос. Но что касается уподобления, он говорит, что уподобляют такие, как я, или кто-то еще. Уважаемый Абу Джаузи, у меня есть некое представление о данном вопросе. Хочу, чтобы вы посмотрели на это представление и дали собственную точку зрения. Вы говорите, что эти слова имеют буквальное значение. Это идеология Ибн Таймии, Мухаммада ибн Абдуль-Вахаба и всех остальных салафитов, и в том числе, наверняка, ваша точка зрения относительно того, что эти слова имеют буквальное значение, а не переносное. Буквальное значение нам известно. Мы знаем, что такое буквальное значение. Буквальное значение — это вот когда человек садится, встает и так далее и тому подобное. Это буквальное значение. Переносное значение этих слов вы называете та'тиль. То есть вы обвиняете людей, которые используют переносное значение этих слов,
понимает эти слова в отношении Бога, к примеру, или другие слова, принимает в отношении Бога в переносном смысле, в переносном значении, в аллегорическом значении, обвиняете их в том, что они отменяют атрибуты Бога, то, что вы называете та'тиль, и, соответственно, выносите им решение, что они неверные, мушрики и так далее и тому подобное. И поэтому вы принимаете это в буквальном значении, а не в переносном значении. Уподобление – это уподобление. Это в любом случае имеет какое-то представление, какой-то кейфият, какую-то форму, какое-то свойство. Понимаете? И поэтому буквальное значение, оно не может быть лишено вот этого кейфията, вот этого уподобления. И как же вы все-таки лишаете этого уподобления, при этом принимая буквальное значение? Но что касается нашей темы кууд валь джулус, опять-таки, почему же вы не используете кууд в отношении Бога в том значении, что Бог состояние стоя садится, а джулус в том значении, что он в состоянии лежа встает и садится? Почему же вы не... Это буквальное значение. Это словарное значение и буквальное значение этих слов. Почему же вы избегаете вот этих смыслов, но при этом руку, истива, возвышение и так далее и тому подобные атрибуты принимаете в буквальном значении? Почему? Очень хотелось бы, чтобы вы все-таки на эти вопросы дали понятный ответ. До сих пор те ответы, которые, я, конечно, извиняюсь, что говорю это, но те ответы, которые вы до сих пор давали, они на самом деле не являются ответами мне. Я не понимаю, о чем вы говорите. То есть я не могу связать ваши слова и сделать какой-то ясный вывод. Мне кажется, ваши слова годятся только вашим прихожанам и вашим адептам, которые готовы слушать все, что вы скажете. Далее он приводит хадис из шиитских книг, из шиитского сборника хадисов, где говорится о том, что Всевышний посетит имама Хусейна, алейхиссалама, подаст ему руку, пожмет ему руку и сядет с ним на кровать. Прежде чем мы приступим к тому, что он сказал, я хочу выяснить один для себя очень важный момент. Я просто, честно говоря, не понял, к чему он это привел. Я, то есть, не возражаю против того, что он это приводит. Я просто не понимаю, для чего он приводит. Есть несколько вариантов, для чего он это приводит. Он возражает, то есть он придирается к нам, что у вас есть такой плохой хадис. Это первый вариант. Второй вариант, он тот же самый смысл пытается доказать нам через наши книги. То есть он доказывает, что Бог навещает людей, Бог подает руки, и Бог садится на кровать с людьми. Он это хочет доказать нам. То есть это один вариант, зачем он этот хадис использует. Он это хочет нам доказать. Или же он хочет сказать, что это плохой хадис, и плохие убеждения, и порочные убеждения, и поэтому он приводит хадис, что вот плохие шииты и плохие хадисы, порочные хадисы. Если это второй вариант, то есть он хочет все-таки придраться, а не что-то доказать нам, то он же сам и прочитал, что этот хадис имеет проблемы. То есть тот человек, который привел этот хадис, он же сам же и сказал, что этот хадис имеет определенные проблемы. Но в любом случае давайте послушаем, что он говорит, и после этого выскажем свое мнение с учетом того, что мы не понимаем, для чего он этот хадис привел. Передал их неизвестный ученый Аль-Мирза Мухаммад Таки бин Мухаммад Аль-Макамани или Макимани в своей книге Сахифатуль Абрар фи Манакиби Аимматиль Абрар. В двух частях. Первая часть он рассказывает о их достоинствах, вторая о их чудесах. До него этот хадис, который я хочу привести, привел Абуль Макарим Хашим бин Сулейман бин Исмаил Аль-Бахрани в своей книге
Мадинатуль Мааджис. Он же, в свою очередь, взял эти хадисы, что Аллах взял Хусейна за руку и сидел на кровати, от Абу Джафара Мухаммад бин Джарир бин Рустум, имами, шиа, Рафида Ат-Табари, в своей книге Далаилу Аль-Имама. Говорит Ат-Табари, не наш Ат-Табари, многие путают. От темы отойду, многие путают Ат-Табари, шиа и сунни. Абу Джафар Мухаммад ибн Джарир ибн Язид ибн Каthир Ат-Табари. А шиа и рафиды Мухаммад ибн Джарир, Абу Джафар Мухаммад ибн Джарир ибн Рустум Ат-Табари. То есть у того дед Рустум, у того дед Язид. И этот хадис передал Ибн Рустум от Абиль Хусейна Мухаммада. Тот от своего отца Харуна. Тот от Аби Али Мухаммада бин Хумама. Тот от Ахмада ибн Хусейна. Тот от своего отца. Тот от Аль-Хусейна ибн Али. Тот от Мухаммада бин Синана. Тот от Аль-Муфаддала бин Умара. Тот от Аби Абдилля. Вот он, этот хадис. И сам же Табари его удостоверил. Так какой этот хадис? Давайте почитаем все вместе. Бисмилля, альхамдулилля, вассалату вассаляму аля расулилля, ва ба'д. Вот перед вами эта книга Сахифатуль Абрар фи манакиби аимматиль Атхар. Вот, собственно, и сама книга. У меня том 3. Вот здесь 420 страница. 420 страница. Мы здесь можем, вот сам большой хадис. Салам. И, вот этот весь лист, в общем. Нам что нужно здесь? Нам нужен здесь вот этот данный фрагмент. А именно حتى يأتي كربلاء فلا يبقى أحد سماوى ولا أرضا. И не останется ни одного ни на небесах, то есть ни на небесах, ни на земле. Миналь му'минин. Илля хаффу биль Хусейн. Кроме как все они, то есть все, что на небесах и земле, будет вокруг или окружат Хусейна. Дальше момент. Хатта, я сейчас выделю этот момент. Хатта анна Аллах Та'аля язуру Хусейн. Даже Аллах навестит Хусейна. Не Хусейн Аллах, а Аллах Хусейн навестит. Дальше что? Ваюсафихуху. Вот на вот этот момент можно, и на этот момент можно обратить внимание. Вот эти два слова. То есть юсафиху, и Аллах пожмет руку вот здесь и сядет с ним на кровати. Вот. Вот как бы мой оппонент сейчас на это ответил, Аллаху алям. Хотя-то ясно, как он ответил, что мы это не принимаем, как правило бывает. Они так-то готовы оставить и ма'сумов, потому что это слово ма'сума, Али же. Вот. И, то есть, Аллах навестил Хусейна, поздоровался с ним за руку и сел с ним на кровати. Вот. Акида шиа. تحقيق في بيان الحديث السابق وفيه بيان لبعض مقامات المعصومين. Теперь автор книги сказал на этот счет, то есть يقول محمد تقي الشريف صانع الكتاب
هذا الحديث من الأحاديث المستصعبة. Этот, говорят, один из проблемных хадисов. Однако он не сказал, что он слабый. Аллаху та'аля а'лям. Ну и с таких вот текстов надо теперь делать выводы вам. И Абу Усман возмущается тем, что не Хусейн навестит Бога, а Бог навестит Хусейна. Не Хусейн Аллах, а Аллах Хусейн навестит. И у меня вопрос, уважаемый Джаузи Абу Усман. То есть, по вашему мнению, было бы нормально, если бы, то есть, было бы нормально, и в этом не было проблем, если бы Хусейн навещал Бога? Это мой вопрос. И далее то, что говорит, он подает ему руку. Мой вопрос. Почему Бог не может подать руку человеку, если он обладает рукой? То есть это идеология Ибн Таймии, Мухаммада ибн Абдуль-Вахаба и уважаемого Абу Усмана Джаузи. Почему он не может подавать руку, если у него есть рука? То есть это вопрос. Я не хочу какие-то моменты создавать. Всего-навсего вопросы задаю, на которые хотел бы получить ответ. Это по поводу того, что по поводу подавания руки. В-третьих, там в хадисе сказано, что Бог сядет с Хусейном на кровать. И мой вопрос заключается в следующем. Бог сидит, это вы признаете, то есть Бог сидит. Почему, во-первых, первый вопрос, почему он не может сидеть с кем-то? Это первый вопрос. Во-вторых, если вас это так возмущает, если вы так возмущаетесь, что Бог с кем-то сидит, то почему вы не возмущаетесь по отношению к тем ученым, которые говорят, что Бог сидит вместе с пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи ва саллям? Об этом говорит Ибн Таймия в книге Маджму Фатава, том 16, страницу, к сожалению, на данный момент я не помню. Вы сами, уважаемый Абу Джаузи, эту страницу знаете и называли на одном из видео. В 16 томе Маджму Фатава Ибн Таймия говорит, что эти 4 пальца, которые остаются пустыми на троне, 4 пальца, на этих 4 пальцах сидит пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. То есть этот хадис, это значение свободного места размером в 4 пальца принято некоторыми суннитскими учеными, некоторыми учеными ахлюль хадис. И мой вопрос заключается в следующем. В этом нет проблем, то есть вы не видите в этом каких-то проблем. Вы видите проблему только в том, чтобы Бог садился на кровать с имамом Хусейном, но не видите проблем в том, чтобы он садился на трон вместе с пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи ва саллям. Это мои вопросы относительно вот этого хадиса, который почему-то вас возмутил. Я, честно говоря, не понимаю, почему Абу Усман Аль-Джаузи возмущается этим хадисом, потому что, как правило, этот хадис не противоречит идеологии Ибн Таймии, Абу Усмана Аль-Джаузи и других сторонников Ахлюль хадис, и других представителей и ученых Ахлюль хадис. То есть они в этом не видят никаких проблем. И, уважаемый Джаузи, Абу Усман, пожалуйста, прочитайте книги Ибн Таймии, и вы увидите, что таких людей, которые возмущаются по отношению к таким хадисам, Ибн Таймия называет глупцами и выдумщиками. Пожалуйста, Баяну Тальбис аль-Джахмия, прочитайте эту книгу внимательно, и вы увидите, что он, вот это вот непринимание того или иного хадиса, как он говорит, по собственным желаниям или по вожделениям души, или каким-то предрассудкам, которые имеются у невежд. Это в книге Баян Тальбис аль-Джахмия Ибн Таймия очень подробно разбирает. Если вас заинтересует, если вы не знаете об этих убеждениях Ибн Таймии, то я могу предоставить эти моменты, где все это Ибн Таймии обсуждается, где он порицает подобное отношение к хадисам. То есть это я не понял, честно говоря, что вас возмутило в этом хадисе, потому что это по вашим же убеждениям, по вашим же идеологиям не должно иметь
каких-либо проблем, потому что Бог садится, у него есть рука, он ходит же, ведь так, ходит, и то есть вас, что именно возмутило? Именно то, что он подал руку имаму Хусейну, а не кому-либо другому? Или он сел на кровать с имамом Хусейном, а не с пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи ва саллям? Или он пришел к имаму Хусейну, а не Хусейн к нему пришел? Именно это вас возмущает? Я хочу, чтобы вы все-таки раскрыли с вашей точки зрения, что вас возмутило в данном хадисе. То есть, что с вашей точки зрения в этом хадисе не так. Пожалуйста, вы изъявите собственной точки зрения. Но что касается нашей точки зрения шиитов, то я скажу следующее. Я, честно говоря, не смотрел, и меня не интересует, я даже не хочу смотреть цепочку передатчиков этого хадиса. Я, честно говоря, даже не обратил внимания, из какой книги вы этот хадис читали. Почему я не обратил? Потому что для шиитов, подобные вопросы не подлежат обсуждению вообще. Мы даже не будем рассматривать цепочку передатчиков подобных хадисов. Мы даже не будем смотреть, в какой книге она пришла и кто ее подтвердил. Для нас абсолютно не важно. Подобные вещи вообще не подлежат рассмотрению. И любая вещь, которая приписывает Богу уподобление, любая вещь, которая приписывает Богу ограниченность, мы отвергаем, какое бы название оно ни носило, даже если оно носит название хадис и хадис от непорочного. Конечно, нужно заметить, что есть в Коране некоторые моменты истива, джаа, то есть вознесся, придет и так далее, там подобные вещи, которые внешне похожи на уподобление и ограничивание Бога, но мы эти вещи толкуем в переносном смысле, и вы, как знаток арабского языка, должны знать, что маджаз в арабском языке слишком распространен, очень и очень распространен. Маджаз валь-хакика, маджаз валь-хакика. То есть эти две разные вещи. Мы эти слова в Коране, которые указывают на уподобление или ограничивание Бога, мы толкуем эти слова в переносном смысле. То есть мы не толкуем их в буквальном смысле. Допустим, руку Бога мы толкуем в переносном смысле. Маджаз. Точно так же, как вы некоторые выгодные вам вещи толкуете как маджаз. К примеру, маджаз, то есть в переносном смысле толкуете. К примеру, слепота в Коране вы толкуете это как слепоту духовную, а не слепоту глаз. То есть слепота в буквальном значении, филь-хакика, в буквальном значении означает слепоту глаз. Это буквальное значение слепоты. Но в Коране оно использовано в переносном смысле, и вы сами это принимаете. Если вы скажете, не принимаете, то есть если вы скажете, и слепота в Коране использована в буквальном смысле, то есть в его значении аль-хакика, то вы примете то, что слепые люди в этом мире и в будущем мире также будут слепыми. К примеру, Ибн Баз или нынешний муфтий Саудовской Аравии, который является вашим учителем, вашим шейхом салафитов, то вы должны принять, что эти люди в судный день также останутся слепыми. Но вы этого не принимаете, и вообще вряд ли можно найти мусульманина, который эту слепоту будет толковать в буквальном значении. То есть слепоту глаз. Это буквальное значение слепоты. Буквальное значение слепоты. И поэтому и вы принимаете, что в Коране есть маджаз, то есть буквально переносное значение. И мы принимаем, но вам невыгодно этот переносный смысл в некоторых местах принимать, в таких местах, как где говорится о руке, о том, что Бог ходит, и о том, что Бог слышит и видит. В этих значениях вы не хотите принимать в переносном смысле, потому что ваши имамы изначально приняли другую позицию, то есть позицию того, что это буквальное значение, поэтому вы не можете принимать. Но маджаз, то есть перенос значения как такового вы прекрасно принимаете. И поэтому, если даже что-то такое в Коране будет, мы будем толковать это в переносном смысле, и ни в коем случае, никогда, никакими далилами, никакими хадисами, никакими рассказами, никакими историями вы не сможете нам доказать, что эти
слова использованы в буквальном значении и на самом деле ограничивают Бога и уподобляют Его творение. Мы этого никогда не примем. И поэтому приведенный вами хадис, конечно, очень интересно будет многим людям послушать, что в шиитских книгах такие хадисы есть, но ничего кроме улыбки у нас это на данный момент не вызывает. Вассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату.